Спасибо, природа, за то, что даешь такие возможности, так отдохнуть, поплавать в удовольствие.
райское место. Поплавал на славу, отдохнул. Рыбу не поймал, но это не особо важно. Важно, что хорошо день провел. Прозрачность была хорошая в море. Косяк кефали видел, но была мелкая. Та, которая крупная была, в нее не попал. Ну да ладно. Вода теплая, в гидрокостюме не холодно было. Под конец немного замерз, а так все нормально. Всем пока.